Доброе утро. Опять еще рассвет еще не наступил. 4:30, рассвет через 10 минут. Я снова выезжаю на рыбалку. В этот раз выезжаю раньше, чем позавчера, потому что хочу исправить ситуацию, которая была. В прошлый раз я поймал одну рыбку, но было на улице очень жарко, температура была 36 в течение недели. Сегодня всю ночь шел дождь, были грозы. Я думаю, погода разродилась, изменилась, и сегодня по рыбе будут лучше результаты. Поехали? В очередной раз поехали на рыбалочку. Подвигаемся. На столе положил. Сегодня ветрено. Но опять-таки ожидаемо ветрено, поэтому не страшно. Рассвет. Сейчас где-то 5 утра, 4:40 рассвет, 20 минут уже идет. Вот ради таких моментов стоит ездить на рыбалочку. Я так думаю. Глубина 17 метров, едем на нашу точку. Мой холодильник. Здесь черви, опарыш, водичка, завтрак. Так, подъезжаем к нашему месту ловли. Сейчас главное встать. Будем стоять поперек берега. Вот, по-моему, это место. Так, вот подъем пошел на 9 метров. Надо увидеть с высоты это. Да, водоросли сдвинулись 5 метров. Ага, вот оно. Это уже все, это уже конец его. Вот это место. Разворот. Метр глубина. Поднимем. Водоросли. Въехал на отсюда, да? Сильно разогнался. Сейчас отойдем. Еще один заход сделаем. Так, 3 метра. Да, вот оно. Минимальный ход. Смотрим дно. У нас песок и ракушка. 8 метров. Пошел свал. Вот он свал. Пошел 10 метров. Так, второй заход. Попробую с первого раза. Не вижу. Ветром сносит нас еще 14 метров. 13. Якорь кидает, наверное, 8, вот там вот где-то наше место. Так, 11. Готовимся. Еще и ветер. 10. 10. 9. Здесь будем ловить, получается. На этом бугре. Нет, давай еще пройдемся наверх. Итак, это последний заход. Уже точно последний. Якорь кидаю на 7,8 метра, даже на 7,5. И буду двигаться дальше к кустам. Итак, сейчас 14. Опасно будет.
четенько встать именно там вот, на этом свале, чтобы ловить. 12. Сильно быстро. 11. 11. Ветер, гад. 10. Сносит 9. 9. 8. Вот здесь. 8,2. 8. Вот он пошел. Бросай. Отлично. Идем дальше. Отлично. Чуть в сторону. Хорошо. Чуть сюда. Почти натянут. Мы уже в траве. То, что надо. Сейчас натянется и бросаю передний. Давай еще чуть-чуть. Ладно, сносит такой. Нет, это не ждать. Все. Отлично. Встал. Все, встал. Встал. Так, ну что, запарковался. Ветер немножко, конечно, помогает, но в принципе стал нормально, как хотел. Сейчас стою на глубине 4,5 метра. Сейчас впереди покажу. Практически перед тем местом, где хотел. Так, якоря есть, все есть. Так, ну что, приготовим сейчас еду для рыбы. Значит, я сварил шино. Рассыпчатым сделал альденте. И есть у меня ряд прикормок. Значит, есть у меня чесноковый карась. Ну, остатки уже. Есть у меня какой-то дешевый красный карп. И есть у меня мой любимый фидерный сенсас. Вот это вот самая лучшая прикормка. Сделана во Франции. Не дешевая, но пахнет настоящими французскими круассанами, печеньками. И для фидера как раз. А так как я хочу сегодня ловить леща, я ни с чем ее смешивать, наверное, не буду. Я ее прям так одну и буду использовать. Многие скажут, зачем ты кашу используешь. Я отвечу, зачем. Для экономии. У нас тут не профессиональная рыбалка, не конкурсы. Вот водоем. Так. Здесь это не надо делать. Вот. Карась с чесноком пахнет. Карасей я вам показывал, как ловить, сколько их ловить можно, поэтому хватит. Начнем готовить. Перемешаем это дело. Нет у нас шуруповерта с насадкой, сито. Вот так вот руками, чтобы все пропиталось, друг до друга дотронулось. Ловить сегодня будем на фидер нашего леща. Я использую два разных фидера. У меня один 15-25 грамм, второй 10-100 грамм. Тоненькие насадочки беру, нежные, потому что кормушки будут небольшие. Раз. Не сильно длинная. Сколько у меня удилище? 2,40. Одно, второе подлиннее. Чтобы подальше кидать их. Сегодня не жарко, хорошо. Думаю, должно у нас все получаться. Ветер дует в зад странит. Вот. Но по-другому стать никак не хочу, потому что солнце не будет светить в лицо. Качки я не боюсь, поэтому будем ставить так. Тем более ветер будет меняться в течение дня. Все равно не угадаешь. Ловить мы будем на фидер. Одной поводок, кармак. На
На конце у нас амортизатор, поводок. Разные длины поводки использую. От 20 сантиметров до метра может доходить у меня. Смотри, кого ловлю. Поднялся ветер. Прям нам дует в корму. Надо разворачиваться, наверное. Потому что просто наберем воду. Всякого бывает. Что дело? Так качает, ага. И это разворачивается. Ну что ж, был вынужден сменить место ловли. Заехал в балку, потому что там слишком большой ветер был. Забросил уже снасти. И приступил к ловле. Есть контакт. Сегодня рыба клюет очень необычно. Она азартная. Вот как в аттракционах. Разгоняется и лупится всей дури по крючку. Так уж аж кончик вот так вот аж. Но небольшая. Небольшая ладошка. Не знаю, как она называется. Евро 3, евро 4. Клюет часто. Сейчас я покажу вам. Попробую ее поймать прямо вот в момент съемки. Конечно, хочется крупнее, но ловлю на красного червя и на конце красный опарыш. Вот таких вот я ловлю. Таранух. Ну, я их называю дети рыбы. Ну, а что сделаешь? Ну, хоть такие. Возможно, вы скажете: Евгений, это несерьезно такую мелкую рыбу ловить. Но, тем не менее, процесс идет. Руки рыбы пахнут. Садок наполняется, удовольствие получаю, клев есть. Конечно же, хотелось большую бы вот ту рыбу, на которую мы запарковались утром, но я бы на том ветру бы не устоял. Если бы мы там остались, я бы закормил бы рыб на дне Днепра. Здесь спокойнее, ну я ожидал, что здесь будет спокойнее, или знаю это место, ловлю на 4 метрах. Ну, догадывался, что будут небольшие, вот такие маленькие тараночки. Но, тем не менее, тоже на солочку пойдет. А на то место за большими лещами мы, конечно, съездим в другой раз. 2 фидера в воде. Вот. Двигаются. Волна. Ну, это волна не страшная по сравнению с тем, что было. Хочу сказать, что ловится она на тот самый, на прикормку. На сенсас не ловится, не работает на сенсасе. Я добавил вот такую чесночный карась и пошла жара. Так что пользуйтесь. Вот он первый подлящик. Хороший. Ветер усилился значительно. Не вижу поклевки. Вынимаю пустые крючки или обрызанные уже крючки. Не могу увидеть поклевку. Порядка 6 метров в секунду ветер. Я, в принципе, ехать не боюсь обратно, потому что катер Дикоморье. Для него это не страшно, просто расход топлива будет большой. На разбор буду собираться. Ну что ж, друзья, вот мы и закончили ловить рыбу. Приготовила такое ведро для рыбы. Есть у меня вот такая штука для прикорма. Ну, будем туда высыпать нашу рыбу. Достаем. Не ведро, но маленькое есть.
Вот такой улов. Засолим. Так, наш улов. Еще там осталось. Доставай. Маленький улов. Ничего, засолим, покушаем. Вот рыбы плохие. Тилапии, как они называются, они едят икру других рыб. Еще называются солнечная или окунь. Привезли их в трюмах иностранных кораблей. Сейчас засолю рыбу, которую поймал. Я почистил ее от шелухи, вытащил кишки. Вот. И теперь ее вымытую, чистенькую ложу на дно кастрюли. Один слой. И немножко соли. Следующий слой. Поперек ложу, чтобы она не слеживалась. Так. Есть. И еще соль. Соль я не жалею, не считаю. Ну, а лишняя соль уйдет, рыба ее не возьмет. А тузлук я буду сливать, поэтому рыба может быть мокрая, не сухая. Тузлук — это то, что образовывается. Это те соки, которые выходят под действием соли из рыбы. Чудо рыбы. Так вот. И завершает наш главный король рыб. Вот так вот. Щипит. Сверху я прикрою это дело тарелкой. Вот так. И поставлю сверху гнет. Ну и в течение этих 3 суток, что будет рыба в холодильнике находиться, я 2-3 раза солью тузлук. Тот сок, который будет образоваться в кастрюле, я его солью. Brain implants, labor camps, uranium on tobacco plants, secret handshakes, plague and intentional avalanches, spread of AIDS.